Фон Україна понад усе триває в ефірі п'ятого каналу і ці кілька студий ви проведете в нашій компанії. Меня звати Інна Народик, мій колега Олександр Аргат. Ну і сьогодні хочемо поговорити з вами на таку тему. Кілька днів тому було заявлено, що фракція самопоміч відкликає міністра, якого делегували, мається на увазі міністр аграрної політики, і виявилось так, що це стало несподіванкою для самого урядовця. І сьогодні у нас в студії пан Олексій Зубрицький, радник міністра з аграрної політики. Розкажіть станом Добре. на сьогодні, взагалі відбулася комунікація між фракцією, яка делегувала урядовця, и ним самим стосовно того, что ж это означало, и чи это петяня до сих есть актуальным, чьи вытлкает вон своего министра. Знаете, меня, я как большой поклонник шахмат, мне эта ситуация напоминает одну шахматную комбинацию. Жертва эффективной фигуры ради достижения некого позиционного преимущества. Причем, пусть любители шахмат меня поправят, если я ошибаюсь, обычно жертвуют очень эффективной фигурой, которая реально угрожает позициям противника. Что я в данной ситуации имею в виду? За прошедший год министру Павленко удалось провести очень серьезный объем работы по реформированию системы управления государственными аграрными предприятиями. И это очень многим не нравится. Очень многим, которые получали в прошлом десятилетиями коррупционный доход от этих предприятий. Я бы хотел рассказать вам немножко о том, в каком ситуа какую ситуацию мы застали, когда пришли работать в Министерство. Под управлением Минагра на самом деле более свыше 500 предприятий, из которых признаки жизни в прошлом январе подавало не более 100. А прибыльных было и того меньше, около 20. Первым делом, что было сделано, это была проведена инвентаризация состояния этих предприятий, так называемый due diligence, в том числе с привлечением большой четверки аудиторской. Нам стало понятно, в каком, какой ситуации они находятся. Второй срочные меры было внедрение системы финансового мониторинга и контроля операционной деятельности этих предприятий. В результате это позволило выявить и сразу же пресечь целый ряд коррупционных схем, которые процветали на этих предприятиях. Просто для того, чтобы дать вам примерное понимание, что это было, это несколько самых распространенных схем. Например, доведение Предприятие до банкротства через создание эффективной кредиторской задолженности. Мы внутри называем эту схему теневой приватизацией. Что происходит? Пред... Что доводят до банкротства предприемство, для того, чтобы его за и продать, правильно я понимаю? Для того, чтобы его засудить угу. и по суду забрать у него все интересные активы. Де-факто предприятие, может быть, допустим, запрещено к приватизации. Оно остается в собственности государства, просто оно уже остается без активов. Оно, как муха, высосанная в паутине. Только оболочка юридическая. Например, мы сталкиваемся с такими предприятиями, у которых 4-5 тысяч гектар земли и 4 сотрудника, которые не способны при всем желании ее обработать фактически. Да? То есть это юридическая оболочка, которая де-факто эта земля отдана в аренду. Юридически это может быть оформлено какими-то другими договорами, но по факту это аренда. Причем по стоимости до 10 раз ниже рыночной. То есть если бы государство просто на открытом аукционе эту землю сдало в аренду, оно бы получило намного больший доход, чем как бы формально сохраняя это в рамках государственного предприятия. Другая схема была – это занижение урожайности. Когда вы спрашиваете директора, почему у вас урожайность там, в 4-5 раз ниже, чем в среднем по региону, он ссылается на неблагоприятные погодные условия. Град прошел, например. Причем это делается уже после уборки, когда уже все убрано, и следы этого града невозможно проверить. а все ж таки, ну цікаво, от, я вас запитував, чи відбулася якась взагалі комунікація між фракцією і міністром, і чи буде якась реакція? Жену, ну ніде не прописано, що міністр повинен йти там у відставку, якщо фракція зробить таку заяву. От просто чи є якесь рішення відносно цього, і чи залишається він працювати в уряді, чи все ж таки, ну так як фракція сказала, так і зробить, піде у відставку. Ну, насколько я могу судить, вы задали очень серьезный, комплексный вопрос, который больше в юридической отрасли, чем в моем как бы практическом. Ну так, вы да. же, и знаете про те, есть какие-то решения. У насколько него. я понимаю, юридических оснований это, скажем так, заявление политического совета фракции. Это даже не решение фракции, да? это только решение политического совета. Оно никаких юридических оснований для отставки не несет. Поэтому нам дана команда, мы продолжаем работать, продолжаем делать практически конкретные реформы. Просто вот на земле, в полях. Давайте послухаємо зараз, як сам міністр відреагував на таку заяву фракції «Самопоміч». Його відповідь на це, пожалуйста, ласка, слухаємо далі. Так, є ситуація пов'язана з політичними заявами, але посада міністра АПК не має бути причиною політичної кризи. Раз і не має бути відповідно, скажімо, причиною буточою, наприклад, там проблеми з коаліцією чи коаліційною годи. Тому я думаю, що це питання зараз фракція має проговорити, в тому числі питання про виходу з коаліції чи не виходу з коаліції. Мені телефонують також багато депутатів наших фракцій, тому що ну багатьом дійсно не наприклад, позиція. Ми виходимо з коаліції. Ні, не виходимо з коаліції. У нас є питання до міністра. Немає у нас найкращий міністр. Окей, а якщо да, самопоміч тебе? вийде, то ви зобов'язані подати відставку? Що? якщо самопоміч вийде з коаліції, також не прописано. То У нас є моральна відповідальність перед ага. партією. А, але нема прописаного механізму виходу відповідно відзову відзиву міністрів з уряду, тому що рішення приймала вся Верховна Рада. Ми намагалися отримати коментар фракції «Самопоміч» з цього приводу. Однак, поки що відповіді нам на це не дали. Чекаємо, якщо погодяться, озвучимо це в ефірі. Тим часом. Пане Олексію, а от відомий політичний журналіст Тетяна Ніколаєнко. Вона от в Фейсбуці в себе написала таке: нагадаю, що президент і прем'єр ще наприкінці року вирішили покарати самопоміж кидок по бюджету. Статті вони свої отримали так само, як і БПП. Проголосували за бюджет Львова відставкою Павленка. По ходу фракція грає на випадки, намагаючись лишитися білою пухнастою. Тобто мається на увазі, що у провладної коаліції були наміри звільняти Павленка незалежно від цієї заяви самопоміж. что-то такая, чем может идти слова журналиста Петварда? Я могу сказать, как, как человек, который занимается практической работой. Результаты работы нашего министерства, я считаю, одни из лучших. Если перевести это, в, например, в плоскость приватизации, мы выполнили постановление о приватизации. Одно наше министерство больше, чем все остальные вместе взятые. Мы передали на приватизацию 11 предприятий из 15 всего. Честно говоря, работая в министерстве, я ни разу не ощущал влияния каких-то политических мотивов. У нас не партийный министр и не партийная команда. У нас команда технократов, которые делают сложную, долгосрочную, очень кропотливую техническую работу по реформированию. Так, например, была подготовлена, наверное, впервые в истории Украины Пятилетняя, очень детальная, очень конкретная стратегия развития агроиндустрии и развития села, где есть так называемый экшн-план, расписанный на пять лет, где очень конкретные практические действия. Они никоим образом не имеют политической окраски. Они направлены исключительно на развитие конкретных аспектов или агроиндустрии, или развития села. А екшн плен, який був частиною той, який на 2015 рік, я розумію, перейшов комусь дорогу, бо ви почали розказувати про те, що ну, фактично до зубожіння доводили певні державні підприємства для того, щоб приватизовувати їх. І, очевидно, оскільки тепер передали на приватизацію в 11 підприємств, так? То перейшли дорогу певним людям, певним інтересам, і через це є така заява. А я хотів би. Спасибо вам за этот вопрос. Это очень правильная постановка вопроса, потому что давайте вспомним, какие были результаты государственного сектора в 2014 году. Официальные убытки составили 120 миллиардов гривен. Мы сейчас говорим не только об агропредприятиях. Это де факто каждый из украинцев заплатил 6 тысяч гривен из своего кармана, потому что это все компенсируется нашими налогами. Но эти убытки, они созданы в известной степени искусственным образом, через коррупционные воровские механизмы. По сути дела, это некий коррупционный налог, который мы все платим за право называться со-собственниками неких, неких государственных активов, которые на самом деле разворовываются. Поэтому, если вы помните, в прошлом году одним из приоритетов деятельности правительства была заявлена приватизация. И она была практически полностью заблокирована. 11 раз. Это выносилось на голосование в Верховной Раде. 11 раз закон о разблокировании приватизации не был принят. В частности, вот нашей командой была разработана, для примера вам, схема приватизации государствления и демонополизации спиртовой отрасли. Спиртовая отрасль – это для нас потенциальная курица, несущая золотые яйца, если она будет нормально развиваться. Но у нас де-факто есть государственное предприятие «Монополист», которое уже дважды банкрот. Начиная с 1996 -го года, ее продукция упала в шесть раз. Пять тысяч сотрудников, получающих минимальную зарплату. Реформа нужна? Реформа нужна. Разработан проект реформы и приватизации, он уже одобрен даже МВФ. Но он блокируется на уровне парламента спрашивается, почему? Кому это выгодно? Кому это выгодно? Расскажу вам. До половины спирта, как продавалось в тени, так, по некоторым данным, и сейчас продается. Определенные группы, криминально, криминальные и политические в том числе, крышуют этот бизнес, будем говорить откровенно, и просто блокируют приватизацию таких вот ключевых предприятий. Мы же предлагаем демонополизацию, чтобы туда пришли инвестиции, чтобы произошла модернизация, мы опять вернули экспорт. У нас экспорт за последние 7 лет упал с 10 миллионов декалитров до нуля. И государство теряет огромные деньги. Еще в 2014 году «Укрспирт» потерял полмиллиарда гривен. В этом году он уже за 9 месяцев заработал почти 200 миллионов. Вот результаты, практические результаты деятельности нашей команды. Министр Павленко. Возьмем ДПЗКУ, государственный зернотрейдер который проигрывал по всем показателям любому частному зернотрейдеру. Возьмите Kernel, возьмите Небулон, сравнимые по размеру компании. В 2014 году убытки ДПЗК составили 3,5 миллиарда гривен. 130 миллионов долларов было просто украдено. Причем, заметьте, без малейшего интеллектуального усилия просто отгрузили зерно на 4 офшорные компании без оплаты. Есть какие-то стосовно Наша команда передала правоохранительным органам больше ста э, обращений, содержащих конкретные факты. К сожалению, реакции нет. И вот лично у меня, как у частного лица, у гражданина Украины, это вызывает наибольшее, честно говоря, недоумение. У нас непонятно как, э, одиозные личности работают в прокуратуре до сих пор, да? У нас провалена налоговая реформа, судебная так и не начиналась, но депутаты об этом не задумываются, голоса у них на это не находятся а проводить вот какие-то э, сомнительные оборудки да, для, для достижения каких-то политических торжищ, снимая самого эффективного де-факто, одного из самых эффективных в правительстве министров. Вот на это политической воли хватает. Скажіть, ну а взагалі от бачення міністерства якесь випрацювалося стосовно того, ну а яким взагалі має бути от, аграрний сектор? Тому що от, зараз більша увага прикута там до таких, наприклад, там, міністерств як економіки або оборони, привизно суспільство знає, які там основні реформи, так? А от в аграрному секторі яке бачення на найближчий час, як це все має виглядати? Смотрите, один із, одна з ключових реформ приватизація. Що вона дасть? Во-первых, убираем те убытки, которые были в прошлом. Во-вторых, есть возможность сократить чиновничий аппарат, который как бы эффективно управляет всем, всем этим хозяйством. В-третьих, украинцы будут реальными хозяевами этих предприятий, вдохнут в них новую жизнь, новые инвестиции, новые рабочие места, новые налоги. Приватизация, реформа номер один. Реформа номер два – дорегуляция столкнулись вот с ситуацией, например, в Одесской области. Возможно, вы слышали о ней. Когда француза винодела, просто налоговая, скажем так, спровоцировала, да? После этого там маски-шоу устроили. А в чем, собственно, суть вопроса? Позвольте, я вам расскажу. У нас еще с советских времен не было никакого интереса в развитии виноделия, так называемого бутикового или теруарного, когда небольшие виноделы, делают очень интересные вина, которые реально в Европе это 90% рынка. У нас в областях стояли разливочные заводы, винзаводы, куда свозилось виноматериалы со всех областей в один чан. Откуда получалось какое-нибудь там столовое белое, например, да, там, или золотая осень. То есть некий бренд, у которого даже вкусовые качества все время колебались, никакой терварности речи не шло. Это был совет, это была советская логика. Сейчас эта логика стала современная коррупционная. Для того чтобы не, не дать возможность людям конкурировать, было введено одно, один, одно это аттестация производства. А Давайте второй... на найти ковишему, мы зараз перерыв и продолжим после короткого огляда подій. Продовжується інформаційний марафон на п'ятому каналі. В цій частині говоримо про реформи в аграрній сфері. У нас студія Олексій Зубрицький, це радник міністра профільного Пане Оксі. Ви в попередній частині почали розповідати про те, які конфлікти існують між по суті виробниками вин, так і законодавством державною системою. І почали розповідати про історію з одним французьким виноділом. Так ага. то давайте продовжимо. Хто вам розказати. так от. для того, чтобы сохранить искусственную монополизацию да, и не допустить развития малых виноделов, была внедрена так называемая лицензия на оптовую торговлю в размере 500 тысяч гривен ежегодно. Для крупного производителя, который производит миллионы бутылок, это там, я не знаю, 50 копеек на бутылке. Для мелкого производителя, а именно такие производители являются самыми интересными, это уже может быть 50 гривен на бутылку. То есть это практически убивает весь этот бизнес. У нас Хочу вам доложить, примерно полторы тысячи хозяйств, которые разводят виноград и потенциально делают вину. Во Франции их 40 тысяч, в Италии 30, в Германии, по-моему, 48. То есть отставание у нас идет уже чуть ли не в 100 раз. А лицензированных, которые покупают эти лицензии, у нас не больше 100 де-факто, что мы получаем? Такие производители, как вот этот вот француз, да, который поверил в инвестиционную привлекательность Украины и к нам приехал, так до конца и не акклиматизировался к нашим реалиям. Он просто физически не может позволить покупать себе такую лицензию. Да и непонятно зачем государство от этой лицензии получает реально копейки. Вот. Наш законопроект, который позволяет убрать эту лицензию для тех, кто производит вино из собственного винограда, означает потери для бюджета 2 миллиона гривен. Всего 2 миллиона гривен стоит на пути для того, чтобы дать зеленый свет развитию виноделия. В результате даже в течение первого года те, кто прекратили разливать после внедрения этой лицензии, если они ее начнут, то бюджет получит 60 миллионов гривен. А в течение ближайших трех лет до 400. Вот эта вот близорукость наших, скажем так, финансовых органов. Почему я говорю, что налоговая реформа де-факто провалена? Ну что вот такие вещи мы встречаем постоянно. Дякуємо вам. Ми ще продовжимо з вами зараз розмову. Долучимо до нашої, до нашого обговорення Олега Проценко, це проєктний менеджер аграрної реформи Національної ради реформ. Пане Олеже, доброго вам дня. Розкажіть нам, чи залежить відставка, можлива міністра, чи не відставка на майбутню взагалі роботу міністерства аграрної політики і продовольства, і чи ну, може це стати на заваді якихось реформ, які там ну, заплановані. Спасибо за вопрос. На самом деле не берусь оценивать политическую часть данной инициативы, но если посмотреть только на результаты и технократическую часть, то хочется сказать следующее. По результатам 2015 года непосредственно аграрная реформа ⁇ одна из успешных реформ наряду с 18 другими реформами, которые Национальная рада реформ для себя определила как приоритетные на 2015 год. Вот, соответственно, Министерство аграрной политики по аграрной реформе выполнило 81% всех задач, которые были поставлены в основных политических и э, правительственных документах на 2015 год, что вводит ее в топ-5 министерств и реформ, которые были успешно внедрены в 2015 году. Соответственно, как мы знаем, больше всего усилий нужно приложить для начала движения, поэтому этот индикатор может служить успешности дальнейшей реформы. Вот, если сейчас делать и изменения, которые оговаривается, то давайте подумаем, что будет дальше. То есть сколько нужно будет новому министру времени для того, чтобы наладить работу министерства и перехватить все те инициативы и все те реформы, которые были активно внедрены. Например, дерегуляция, которая позволила, там у нас две волны было дерегуляции, и сейчас третья волна идет, которая позволила фермерам сэкономить экономический эффект на 12 миллиардов гривен в год. Вот, что позволило сэкономить, сократить логистическую цепочку для зерна. И дала возможность поставить рекордные показатели по экспорту и вывести, по большому счету, аграрную отрасль номер один по экспорту среди всех занимает 38%. Второй блок непосредственно это диверсификация рынков сбыта. Украина экспортирует свою продукцию в 198 стран вот, на сегодняшний день. 238 предприятий получили возможность экспортировать свою продукцию аграрную непосредственно в страны ЕС. Вот. Третий блок – это развитие финансирования альтернативных инструментов. Например, за 2015 год был запущен пилотный проект по аграрным распискам, который фермерам Полтавской области позволил привлечь около 40 миллионов гривен на пополнение оборотного капитала. Дальше эта реформа будет продолжаться в 2016 году и на распространение на всю территорию Украины, что позволит фермерам всей Украины привлечь около 40 миллиардов гривен. Дуже дякую вам. Зрозуміли вашу позицію. Олег проектний менеджер аграрної реформи Національної ради Реформ Пане Алексію, а от цікаво відносно того, як ми з 1 січня живемо, ніби в новій реальності економічній, Це те, що з Росією у нас загострена торгівельна війна, а навпаки, з Європейським Союзом у нас діє зона вільної торгівлі. От аграрії, як який прогноз на 2016 рік з втратами закінчать, чи навпаки з якимись здобутками в плані експорту прибутків? Чи є якісь підрахунки? Можна це цифрами якимись описати? Ну, давайте скажем так, уже в 2015 году по сравнению с 2014 году, 14, 14 годом мы улучшили финансовый результат по крупнейшим нашим агропредприятиям в 4 раза. То есть «Укрспирт» это только один из примеров. Тот же самый «Укрспирт» имеет огромный потенциал для экспорта как спирта, так и биоэтанола в Европу. Европейский рынок, он премиальный, он гораздо более доходный, он, во-первых, гораздо больше российского. Вот мы, например, анализировали ситуацию, допустим, с тем же предприятием Артем Соль, которое в этом году очень сильно пострадало именно из-за закрытия рынка. Именно из-за того, что большинство продукции, которая производит Артем Соль, продавалась в России. Но огромный потенциал, который есть в Европе, он перекрывает многократно российский рынок. Ну, это в теории, а вот на практике что ожидается? А на практике по большинству э позиций э квотирования, которое нам дает Европа, мы ее выполнили и перевыполнили. І як ви знаєте, просто цей процес он, он не происходит сіюмінутно, тому що требуется, як правило, сертифікація підтвердження качества продукції. это, но эта, эта робота йде, і вона, як правило, уже находится знаходиться на завершающій стадії. От щодо цієї сертифікації, скільки підприємств, ну якщо в відсотках говорити, зараз готові для того, щоб експортувати свою продукцію до Європи, там, якщо говорити ну, про такі там молочні та молочна продукція, якісь зернові, я не знаю, м'ясо різне. Смотрите, да. Чи это только еще, ну, например, великие не имеют таких сертификатов и сейчас только в процедуре отримання их, и это займет еще несколько месяцев, и может они вообще... Самые активные, самые инновационные уже имеют и уже пользуются. Абсолютне большинство подтягивается. Вы понимаете, министерство, оно ж, как бы не вмешивается в хозяйственное деятельность, оно создает условия, и именно вот... Вот эта работа по открытию рынка, по согласованию стандартов, по снятию ограничений, это и, и есть. Это открытые ворота. Бизнес, он, по сути дела, на низком старте для того, чтобы эти ворота войти. Я уверен, что 16 год станет годом перелома. Ну, а все-таки по цифрах, например, там, есть какие-то разрахунки того, чи в плюсе будет, например, там, аграрный сектор, так? ну, Приметь идут чи... по сравнению с Россией? Ні, мається на увазі порівняно з тим 2015 році в, в сумах там, якихось. Зумів. Несомненно, буде в плюсі. Я не готовий вам зараз сказати детальну цифру, але це, однозначно тенденція настільки ростуща, що якщо не буде ніяких глобальних катаклізмів. Ну, ще цікавить також експортний напрямок на Західний, а Східний. От Те, що перекрила Росія транзит наших товарів через свою територію, з іншого боку, відкрився. Так званий шовковий шлях через Азербайджан, через Каспій. Це дуже здорожчить продукцію, от саме такі транспортні витрати українських аграріїв. Чи все ж таки це ну, нормально і можна розглядати такий варіант, як шлях доставки? Абсолютно, абсолютно. Ми, ми во воперех, ведемо дуже напряжену плодотворну роботу з китайської сторони для того, щоб участвувати в цьому шовковому пути, который, ви знаєте, має кілька направлень, в тому числі через Україну. Давайте возьмем до примера, например, ДПЗКУ, какая работа была проделана. Ведь сейчас уже в Китае, который раньше вообще не покупал наше зерно, потом был контракт, в котором участвовал только одно ДПЗКУ. Сейчас более 20 компаний частных экспортируют украинское зерно в Китай. Это отличный пример, чтобы показать, каким образом ворота открываются, и потом какой поток туда сумасшедший сразу несется, снимая все преграды на своем пути. Ведь на китайском рынке, де-факто, Украина сумела потеснить даже американцев в зернотрейдинге. Об этом мало кто говорит, но это, это глобальная держава номер один. И мы конкурируем на равных, потому что у нас высочайшее качество продукции, оно у нас без, не, не генномодифицированное, а это в большой цене. Ну и цена, быть, привабливейшая. Це на самом деле. зараз вже ніхто на рынке особо не демпінгує. Ви торгуєте по ценам держим. І дуже коротко на останок. Ви сказали, що головне це приватизація державних підприємств, зокрема і в секторі аграрному. Як зробити так, щоб ця приватизація була прозорою і щоб цим не скористалися знову ж таки монополісти? Ми у себе в міністерстві зробили спеціальний портал для інвесторів. По адресу investinagro.in.ua вы можете найти всю информацию о всех предприятиях, выставленных на приватизацию, включая их экономическое состояние, юридическое состояние активов и так далее. Приватизация должна быть только конкурсная. Ну, за фактическую реализацию приватизации механизм приватизации отвечает у нас фонд госумущества, но мы со своей стороны прикладываем максимальные усилия для того, чтобы эта работа шла. У нас есть совместная рабочая группа с фондом госумущества, которая... Очень продуктивна робота іменно передачі предприяті як приватизації. Дуже вам дякуємо за розмову. Олексій Зубрицький, радник міністра аграрної політики, був сьогодні з нами в студії. А Ви дочекаєтеся, будь ласка, новини. Після того буде нова розмовна студія і нова тема.